Давайте посмотрим расклад на неделю, что стучит, что гремит, что на пороге стоит у вас. Что у вас на пороге стоит? Поехали. Что стучит в вашу жизнь? Что стучит в вашу жизнь? Здесь у вас не очень хорошее общение с родными и близкими. Здесь идет новое начало, достаток, стабильность. Здесь избавитесь от каких-то сомнений. Пришло время, да, страшный суд. Отпустить какую-то ситуацию, связанную с родными и близкими, где было недопонимание. Здесь ангелы-хранители спускаются в ваше пространство и попытаются сделать так, чтобы вы отпустили очень сложную ситуацию, связанную с достижениями цели, если что-то у вас не получается. Ангелы-хранители здесь дают вам стабильность и достаток. Что спешит в вашу жизнь? Новая императрица в ближайшем будущем. Здесь у вас будет очень много общения с третьими лицами. Вы будете что-то здесь обговаривать. Что спешит в вашу жизнь? Ну, вы делаете выбор в ближайшем будущем. Здесь агрессивное выяснение ситуации будет связано с третьими лицами. Но здесь вы уходите от какой-то созависимости в ближайшем будущем, да? Делаете выбор, отдаляетесь от людей, у которых есть вредные привычки, вредные привязанности. Это спешит в вашу жизнь. Также идут новые перемены. Что гремит в вашу жизнь? Давайте посмотрим, что гремит в вашу жизнь. Здесь у вас, что гремит в вашу жизнь, с детьми будет какая-то неразбериха. Вы будете очень сильно переживать, будут даже слезы. Что гремит в вашу жизнь? Тяжело будет найти общий язык здесь с вашими детьми. Что гремит в вашу жизнь? Все будет идти очень медленно, вы узнаете какую-то тайну здесь. Что гремит в вашу жизнь? Ну, здесь какое-то недопонимание, огорчение, слезы по поводу какой-то женщины. Что у вас на пороге стоит? Что у вас на пороге стоит? Здесь у вас сейчас есть глаза завязаны, да, не знаю, как сделать, что решить. Вы здесь сидите в позиции ожидания, будете во что-то вкладываться в ближайшем будущем, будете в этом заинтересованы. Высшие силы вам дают шанс на реализацию поставленных целей. Это для вас как подарок. Здесь идет получение письма, договоренности. Это ваш шанс. Что еще у вас на пороге стоит? Все будет по справедливости, не переживайте. Что еще у вас на пороге стоит? Что еще у вас на пороге стоит? Но вы не уверены в своих планах в ближайшем будущем. Что у вас? Вы получите известие и будете в этом заинтересованы, связанным с дорогой. У вас на пороге здесь стоит король мечей. Мужчина идет с хитростью, идет с каким-то известием. Да, здесь мужчина будет вкладываться, король мечей, сам по себе король пентаклей. Здесь что-то связано с дорогой. Что у вас на пороге стоит? Что у вас на пороге стоит? Ну, исполнение желаний. Исполнение желаний. Здесь как будто отдаляются ваши намерения, да, и здесь у вас идет быстрое исполнение желаний, связанное с королем мечей, он же король пентаклей. Еще что у вас? Это связано с родными и близкими, девочки мои. Что у вас на пороге стоит? Что у вас на пороге стоит? Здесь общение с королевой мечей. Это связано с вашим родом. Общение через интернет. Здесь что-то у нее не получилось у какой-то женщины, вы узнаете об этом. Да? Вот эта ситуация стоит у вас
на пороге, девочки мои. Всем пока-пока. До свидания.